Мощный взрыв в израильском порту. Ракета «Хамас» попала в резервуар с топливом. Армия Израиля за эту неделю насчитала уже около 2000 реактивных снарядов, выпущенных из сектора Газа. Боевики палестинской организации «Хамас» осуществили очередной обстрел территории Израиля. Одна из ракет, выпущенных из сектора Газа, попала в топливный резервуар в городском порту Ашдода. Произошел мощный взрыв и начался пожар. Вот такая страшная картина. Ну, на этом все. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, будьте в курсе событий, что происходит в нашей стране.